Сориентируйте, пожалуйста, вы на данный момент расходные операции по своей карте совершаете? Сейчас нет. Смотрите, просто дело в том, что наша программа только что зафиксировала 3 попытки перевода денежных средств с вашего личного кабинета. Скажите, это вы совершаете перевод? Нет, нет. Скажите, вы третью лицевую карту пользователя предоставляли, ваша карта сейчас не была утеряна? Нет. Что же, я так понимаю, что на данный момент с вашей карты произошла утечка данных? Как правило, аферисты работают именно по такой схеме. Звонят, представляются сотрудниками банка и под вымышленным предлогом переводят деньги жертв на свои счета. Нина Попова – одна из потерпевших. Пенсионерка чуть было не потеряла 360 тысяч рублей. Вы должны молча идти в Сбербанк, не рассказывать им ничего, потому что мошенники среди ваших сотрудников. Я сняла все эти деньги, наложила в сумку. Там полная куча сумок. Он все на связи. Вы не разговаривали со Сбербанком? Нет, не разговаривали, потому что я же мошенником. К счастью для героини истории, деньги все же удалось сохранить. Помог неравнодушный прохожий. Сергей Курносенков вмешался в разговор. Однако беседы не получилось. Злоумышленник бросил трубку. После женщина обратилась с заявлением в полицию. Слышал по телефону то, что просят положить деньги на счет и так в грубой форме. Ну, решил спросить, кому деньги, куда вносите, что случилось, может, помощь нужна. Но она объяснила то, что вот, позвонили с банка, сказали, если сейчас деньги не перекинут, то все деньги у нее сгорят. Так как мне вот тоже часто звонили, я понял, знаю, что за схема, сказал то, что мошенники. Но такое дело – редкость. Накануне пенсионерка из Ухты перевела мошенникам около 1 миллиона рублей. Однако стоит отметить, что мошенничество – тот вид преступлений, который можно предупредить. Самые распространенные виды мошенничества – это у нас звонки на мобильные, на стационарные телефоны наших граждан о том, что происходят незаконные действия с их банковскими картами, счетами. Незаконные списания, которые впоследствии вливаются в то, что со счетов наших граждан уходит порой и значительная сумма. Предупредить каждого человека в республике – вот цель общественников и полиции. Четверть всех преступлений приходится именно на мошенничество. Необходимо быть предельно осторожными, не сообщать данные незнакомым людям. Едва ли настоящие сотрудники банков попросят сообщить секретную информацию по телефону. Виктория Денисова, Олег Юшков, телеканал Юрган, Сыктывкар.